ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не полезно. Пора, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю, и мочи нет сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг и платье шум, и голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне отрадно, вы отвернетесь мне тоска, за день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пятницами прилежно сидите вы, склоняясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умирении молча, нежно любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гулять порой в ненастье вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествие в оточку, и фортепиано вечерком. Алина, жальтесь надо мной, не смею требовать любви, быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам. Флорида и стихи Александра Сергеевича Пушкина, соответственно, признание.